канале Школьник Мяу-Мяу. Сегодня у нас такое необычное видео. Опять так мяу. Короче, у нас такое необычное видео. Сегодня у нас такое необычное видео. Сегодня мы будем делать лизуны без клея и натрия. Короче, это штуки. Тетриборат натрия. Что нам пригодится? Нам пригодится мука. Ой, не был мукой. Опять? И паста. Идем по пасте. Ждите 5 минут. Вот тут написано. У меня мини. Паста. Вот такая вот. Ну, колбеска. Так, нужно еще мешать. В крышках мешать. Хоть и это... Хоть и не элитно, но нормально. Добавляем пейсти. Вот только. Лей, не жалей. Как раз посмотрим, сколько этой пасты. Капец какой-то. Мало пасты этой. Кажется, только в день пасты использую. Ну вот, она у меня закончилась. Можно выкидывать. А хотя стоп. Хотя выкидывать. Хотя стоп. Слушайте. Теперь нам нужно добавить суточку муки. Вот штучку. Вот совсем каплю. Белая штука будет у нас. И взять любую колбу. И перемешиваем до массы какой-нибудь, до однородной массы, чтобы она не липла к рукам. Прям вот такое беленькое, чистенькое. Ой, как она сильно липнет к рукам. Ну, как приятно пахнет. Но этот лизун, конечно, недолго, паста быстро портится. Нет, ну даже это не лизун, лизуном это плохо можно назвать. А, такой вот, ну даже не знаю какой. Какой-нибудь фигулиный. Ну вот, возьмем еще пасту. Ой, муки. И начнем перемешивать. Вот. Мукнет. Чтобы у нас хотя бы она не липла к рукам. Но была вот нормальная масса. Прям. Вот эта масса не липла к рукам. Вот совсем. Ну вот, у нас какая-то масса получилась. Но она тверденькая. Вот, у нас получился вот в итоге вот такой результат. Сейчас вам покажу его получше. Вот, и у нас получился вот такой вот результат. Но мне не нравится почему-то. Потому что, кажется, муки сильно много. Но пахнет он приятно. Пастой, вот паста же приятно пахнет. Но она невкусная. Если это видео наберет хотя бы 50 лайков, или 50 тысяч лайков, скорее всего 50 лайков, или, ну вот, к примеру, начнем хотя бы с 10, потому что я только начинаю открывать свой канал, и вот как у некоторых по 100, по 200 тысяч лайков, вот. И если видео хотя бы наберет хотя бы 10-5 лайков, то я сниму следующее видео. Как я буду делать съедобный лизун. Ну, может быть, без лайков, если видео будет без лайков, все равно сниму. Надо же что-то снимать. Вот. И вам, наверное, оно понравится. Вы каждый, наверное, сделаете и посмотрите его. Нет, ну реально видео хорошее будет. Я его смонтирую. Ну, я знаю, где монтировать. Но мне вот некоторые в комментах пишут. В инстаграме пишут. А что ты не монтируешь, типа, бла-бла-бла. Хочу оставить еще ссылку на мой этот инстаграм. Ну вот, она становится твердой какой-то. Я не знаю, почему я вот сижу. И она твердая у меня. Такая тверденская. Но зато она вот прям
Классная. Прям вот так можно мять, мять, мять и съесть. А что уже нету ее? Видите, даже... она упала. Вот такая вот. Она вот ни капельки не прыгучая. Просто нормальная масса. Так что надеюсь, вы поставили каждый лайк, подписались на мой канал, хотя бы 5 лайков, надеюсь, вы сможете набрать. 5 лайков, 5 лайков, 5 лайков. А потом я сниму быстрое видео для роста волос. И скажу, какие витамины нам понадобятся. Ну что ж, пока-пока. С вами был Дашакот. Мяу-мяу. Лизунчик готов. А хотя не пока. Надо же его окрасить. Пойдем его красить. Так, надеюсь, он мои руки красить не будет. Ну ладно. У меня он будет белый, я его потом окрашу когда-нибудь через месяц. Да, я его окрашу попозже чуть-чуть. Пусть он хотя бы у меня отдохнет. Сейчас помою его только. Он реально стресс снимает. Только кто вот такой прям стрессовый. Пожмякайте его прям вот и посмотрите в окошко. Прям такой вот телес. Всего лишь 2 ингредиента. Зубная паста и мука. О, основа творчества. Мука высший сорт. Вам подойдет любая паста, но совершенно любая. А некоторые просто делают с одного ингредиента, это из зубной пасты. Погореть микроволновку. Прям не могу, иметь охота. Но она будет пахнуть у вас недолго так, потому что зубная паста поддает эффекту вонючего иногда. Так что пока-пока, ставь лайк, подписывайся на мой канал. И пока, если что, окрасьте наберет 5 лайков или 10, я сниму видео сладкая паста. Ой, сладкая. Сладкий. Упал. Сладкий лизунчик. Вот такой вот у нас получился. Жмякаем. Тхна у меня. Такой вот получился. Жмякать его можно хоть как. Давайте я вам приближу. Вот. Так, вот я вам приблизила. Вот как-то так. Вот очень классно, такой он живется вообще плохо. Ну вот, ну что ж. Пока-пока, ставь лайк, подписывайся на канал, с вами был наш котик.